Нормально делай, нормально будет, как говорил мой учитель по барменскому мастерству. Согласна. А я еду отдавать дрель. Обещала сегодня, исполняю. Это звезда по имени Сон. Так, где у нас звезда? Вот она вся. Снизу сверху все блестит. Да, блещу. И причем зашла в лучшее из мест попить кофейку вечернего. Сегодня второй день рождения весны. 2 года. Это все-таки уже возраст. И сегодня собрались все элитные волшебники вообще всего Гоа поздравить этого волшебного ребенка с днем рождения. Бар молоко. Нет, это... Что это? Девочки, которые любят сладкое и полусладкое. Сейчас пущу видео наших современных волшебников, которые поздравили маленькую волшебницу с днем рождения. Артур. Веснушка, тебе сегодня 2 года. Я думаю, ты запомнишь это. Вот она сзади тебя, прикинь. Веснушка, через 20 лет ты будешь самой обаятельной, самой привлекательной, самым свободным человеком на свете. Луаночкой такой по жизни. Да, скажи человеку здравствуй. Всем шалом алейкум. Шалом алейкум. Шалом православный. Представляешь, как эта буря была для меня в шалаше? Как это было? Меня спрашивает весь Морджин, как ты? Ты как ты? Как ты? Что я дома живу. Там так снесло вообще, молнии били возле меня прям. То есть я одел резиновые таски, встал на коврик, потому что... Да, ты идеальный блогер. Теоретически. Возьму ее на подмену иногда. Да, возьму, 100 пудов. Веснушка, у меня вместе с твоим днем рождения произошло просветление в жизни. Я теперь никогда этого не забуду. Объектив закрыт. Серьезно? Да. Уделала. Уделал, да. Ударная команда. Веснушечка, Авива, Хамуда, они уэвут так. Шалом алейх. Пускай у тебя все будет хорошо. Йом уледет самеах. Пускай твое счастье распространяется внутри тебя, вокруг тебя. Пускай земля радуется твоему присутствию, как она и делает. Люблю тебя, Авивочка. Вторая весна в нашей жизни. Ты же такая сладкая, маленькая, умная, прекрасная, удивительная, чудо. С днем рождения тебя. Пусть ты большая.
очень вкусно, это брауни. Все, пытается кому-то отдать первый кусочек. Ребятенок. Это супер вкусно, я согласна абсолютно с весной. С днем рождения!